Посадку штурмуешь, это на характере, как мы называем. Когда тебя разбирают 24 на 7, и в пивишке над тобой, а укрытий нету просто-напросто. Позывной у меня Магадан, потому что родился в городе Магадане, вырос там, и в 27 лет я приехал сюда. Я до сих пор являюсь еще, на жаль, гражданином Российской Федерации. Мы еще являемся поисковиками по Второй мировой, по Первой мировой войне. И строили мы блокпосты, рыли окопы по системе вермахта 42 -го года. Я по натуре человек вообще такой спокойный и мягкий, но когда Боевые условия начинаю ругаться матом, лайкаю и говорить: что, ребят, вы выслушаете меня, я вам сейчас все объясню. И после этого у вас вопросы просто отпадут. 40 метров орки, все, вот мы их слушаем. Голос просто слышно. Ну что там 40 метров? Вітаю вас, ви дивитесь канал ТРО Медіа. І сьогодні у нас в гостях Анатолій Магадан, головний сержант роти 7-го батальйону УДА 129-ї окремої бригади сил територіальної оборони збройних сил України. Вітаю вас! Вітаємо. Напевно, не 100% нашої аудиторії знають, що таке уда? Уда це українська добровольча армія, це формування, що було створене 2015 року Дмитром Ярошем, колишнім лідером правого сектору. Скажіть, будь ласка, пане Магадан, а що поєднує українську добровольчу армію та сили територіальної оборони? Мы создали седьмой наш окремий батальон. В принципе, это сформовано на базе УДА. То есть была рота УДА. И когда формировался уже батальон, пацаны воевали на Херсонщине. В принципе, без зарплаты, без ничего. Им ну, они легализировали, скажем так, они вошли в состав нашего батальона, стали ядром нашего батальона. И потом просто ребята еще. Ну, батальон расширился другими ротами. То есть, у нас ребята сейчас с Запорожья. З Ніколаєва, з Кривбаса, це основна часть. Ну і зізнакі кородові України. Давайте трохи пояснимо ситуацію. Українська добровольча армія це мілітарне формування. Добровольче, звичайно, воно не державне. Тобто, у вас, був, у вас був у вас власне і є батальйон, створений у місті Кривий Ріг, і ви цілком особовим складом цього батальйону пішли до сил Тероборони. Так, точно. А як до цього поставились у бригаді? Ну, Вполне положительно, на тот момент был Камрин Юрий Санович Синьковский. То есть, они с Дмитром Ярошем встречались, встречались пообщались. И вот таким вот образом. Потому что э, у хлопців, да, очень хороший бойовий опыт. У нас есть навчальна школа, у нас есть подготовка пилотов, подготовка кулметрів и всех остальных специальностей. То есть, ну, это даже пошло, как бы нам на користь. Скажите, будь ласка, у вас позывные Магадан, и вы, вы разговариваете очень чистую русскую. Дело в том, что я до сих пор являюсь еще, на жаль, гражданином Российской Федерации. Только вот сейчас опять же занимаюсь гражданством, потому что ну, так исторически исторично склалось, что я остался гражданином Российской Федерации, потому что это помогало там, в 2014-2016 году, когда мы занимались гуманитарной миссией «Черный тюльпан». Тогда мой российский паспорт играл очень большую роль на территории неподконтрольной Украины. Позывной у меня Магадан, потому что родился в городе Магадане, Вираз там і в 27 років я приїхав сюди, в Україну. Тобто ви служите за контрактом? Так точно, я лігіонір. А скажіть, будь ласка, як поставились до пропозиції громадянина Російської Федерації підписати контракт э, на службу та на службу, яка пов'язана з війною з Російською Федерацією? Розвідка? Ну, Було взагалі все це очень смішно. У нас була ціла група, організована при бригаді 129 з дев'ятого до 7-го батальона. Ми займалися вывозкой гражданских, с оккупированной территории, с Херсонщины, вывозка, ну вообще вывозом больше э, ребят, и, граждан, и гражданских, и наших ребят, которые уже загинули на тот момент, вот. ребят, и у меня не было смоги войти, то есть я работал, скажем так, неофициально, я партизанин, и когда я приехал в Вискомат с, папер, с паперами и протягиванием, мне надо заключить контракт с иностранцами, я уже приехал по форме, с шевронами, все как полагается, то есть как бы, ну, грубо да говоря, да да, по форме, да, уже все как полагается. Я приношу документы, полковник сидит на меня смотрит, говорит, а кого ты регистрируешь для себя? Он на меня говорит, так, потом еще раз знакомились, он говорит, ты же там с 14-го начинал. Я говорю, ну да, вообще-то, ну вот как-то так. То есть с 14 по 16 это была гуманитарная миссия «Черный тюльпан». А потом с 16-го она закончила свою працию, свою работу. Была пауза, то есть я вернулся к гражданской жизни обратно, занимался бизнесом и всем прочим. И тут, когда началась полномасштабка, это было в Кривбасе, у нас, наш район, где мы живем, Ингулецкий район, это было вообще вот на границе, скажем так, от нас 8 километров стояли уже в порте. И тогда вот пригодились наши опыты, плюс то, что мы еще являемся поисковиками по Второй мировой, по Первой мировой войне, и строили мы блокпосты, рыли окопы по системе Вермахта 42 -го года. А че у вас, ну, возможно, вот не совсем корректное слово? Суп тот, может конкуренция с вашими військовослужбовцями? вашей бригадой. То есть мы хлопцы сюда, вы хлопцы старообрядческого места, и мы вам можем показать, и мы умеем, або навпаки. не ну такого в принципе у соперничества особого нету, но когда э, встречаешься очень же много пацанов в 129-й бригаде, которые пошли в другие батальоны просто, напросто просто раскидала, как говорится, жизнь. От. Отличие это первое то, что бросается в глаза. Все жалуются на кормежку. У нас с кормежкой все замечательно. У нас работает, працует столовая. Там колбаса, хлеб, сыры, все, нарезка пирожки, девчонки пекут. То есть ты приезжаешь и... Что характерно, наверное, опять же, для системы УДА больше. У нас по -браты, мы. комбат сидит с нами, кушает задним столом. У нас нет разделения. Когда я показал фотографию стола, говорю, все, ну, пацанам с других батов, говорю, все, наш стол. Они говорят, это офицерский. Я говорю, что такое офицерский стол? У нас комбат садится вместе с нами, мы вместе кушаем, обсуждаем какие-то дела, там, смеемся, рассказываем какие-то анекдоты. У нас вообще нет этого разделения. То есть у нас нету, ну, я бы назвал вот это чинопочитанием, то есть там паны, комбат, дозвоты, звернутыся, нету такого. Подходишь просто там македонец, или Александр Михайлович, там, то-то, то-то питание. Вот таким вот образом. То есть у нас вот на братерстве это все основано. Знаете, как в школьных музеях, або в музеях Другой световой войны, Бойовий шлях підрозділу з такими стрілочками кольоровими. Я розумію, що казати ще зарано, але наскільки я розумію, службою в кривому розі ваша служба не обмежується сьогодні. Так, да, ми вже поработали. виходить, перше направлення у нас було вже в Это сел, начиная, в составі батальйону Ари. Це Херсонщина, освобождання сьо починає в принципі Новобратська, Біла Ну то є Херсонське направлення. Потім нас перекинули, потім було ще певний час була підготовка. То есть было боевое слагажание, потом нас перекинули на Никопольское направление, мы стояли там, ну мы называем сейчас это лакшери условия, то есть там было в принципе свободно, большая вода, то есть, ну да, копали спешки, подготавливали, блин, даже и все это прочее. И с 1 числа нас кинули на Запорожское. На Запорожском направлении мы уже э, начали штурмовые идеи. то есть мы там уже занимались штурмовкой именно для чего мы в принципе предназначены, уже побывали, ну... Там первые 200 уже у нас были хлопцы, побывали уже в разных ситуациях, абсолютно ну, контактный бой и все это прочее. И потом с 8 числа, с 8 марта, с 8 березня мы переехали на Донецкий напрямок и штурманули село Нескучное, которое, в принципе, до нас штурмовали три раза разные бригады, у них ничего не получилось. Мы зашли туда вообще без техники, и орки там просто не ожидали. То есть все было там, у них вся оборота была построена о том, что зайдет Бронетехника зайдет важка какая-то техника. Мы зашли просто пешком. Четверо суток, конечно, был штурм не скучного, тоже мы понесли потери. Штурманули. Следующее было у нас Макаревка-Староживе. И крайняя штурмовка у нас была именно по селам. Это Старомайорская тяжелая штурмовка. Мы были в с 35-й бригады морской пехоты. Это 8 суток практически непрерывных боев. И последнее наше боевое было задание это. Посадки между работиным и Старомайорским, которые вот там я получил раноне, там тоже очень тяжело. Но посадки штурмовать э, населенные пункты намного проще, чем посадку штурмовать. Э, посадку штурмуешь это на характере, как мы называем. Вот это сложно, потому что посадки там нету, там зубочистки одни остались. То є стовбури, там всього нічого Укрытий как таковых тактикових И когда тебе розбирають 24 на 7 і в півішки над тобою, а укрытий ні, просто напросто та слажні та психологічні слажні. Ну ви перерахували і напрямки, і населені пункти з дуже серйозною ситуацією. Це означає, що вас туди туди направляють, тому що ви найбільш підготовлені, найбільш мотивовані, або з якої причини саме вас. И мотивация очень большую роль, конечно, играет. То есть у нас практически нет отказников, как других батальонов. Ну, певная часть, соответственно, есть. Но надо понимать, что год и восемь по времени мы воюем уже. А боевой, именно бо боевое время на передке у нас уже год. Именно батальона Арей. Наш взводник, шахтер Андрюха, он такой кромезный шахтер. Вот такой спокойный, кремезный, очень хороший и когда было очередное боевое задание, он сел на лавочку, голову вниз опустил и так задумался. И я понимаю, что вот если шахтер уже на пределе, то что говорить про остальных пацанов просто-напросто? То есть нам уже всем тяжело, нам психологически тяжело просто-напросто. Ты просто опять идешь, опять, ну, идешь на морально-волевых. Ви ж напевно працюєте не самостійно, тобто ви працюєте в координації, там, скажімо, з іншими підрозділами сухопутних військ або, можливо, не сухопутних військ. Там я не знаю, морської mm -hmm. піхоти і так далі. Я просто пам'ятаю, коли мова йшла про те, що е збройні сили України визволили село нескучне, одразу mm -hmm. пішло пішпі. Пішло таке. Змагання: це ми ні, це ми, ні, це ми. З вашої точки зору, чи існує така тенденція, що чим більше розповідають про те, що це ми, то це не ми. Ну, в якій-то степені ви праві. Дело в тому, що не скучку штурмував іменно батальйон Рей. У нас була підтримка тільки артилерії з інших підрозділів. Старомайорське штурмували ми в составі 35-ї бригади морської піхоти. І от роботали зараз по посадкам 128-ї бригади ТРО. То есть и они тоже это помогали. Тут я не могу сказать, что чисто мы это сделали, потому что ну, ребята геройские те и те были. И наши, и их хлопцы. Ну, то, что я, у нас мотивации больше, у нас есть сильный моральный дух ко всему. И у нас есть более большая слаженность. Опять же, это, ну, действительно, ты уже друг друга с полувзгляда понимаешь, просто напросто, что надо делать. Там не надо даже жесты, в принципе. Кто какой сектор держит, все уже все прекрасно понимают. Когда ты начинаешь работать с другими подразделами, им надо объяснять. Я по натуре человек вообще такой спокойный и мягкий, но когда боевые условия, я начинаю ругаться матом, лайкаю и говорить, что, ребят, вы выслушайте меня, я вам сейчас все объясню, и после этого у вас вопросы просто отпадут. Потом, вот если останутся, тогда вы их зададите, потому что там, ну вы же понимаете, там каждая минута – это жизнь, и это время, которое ну, может быть просто бесцельно проигранное, скажем так. Вот тогда вот, когда заходит новый подраздел, а они еще не понимают, куда они попали. Говорит, да я спать, наверное, лягу. Ні, nee, чувак, накрила спать, все. Мої п'ятий сутки без сна. Все, а вони що не розуміють? 40 метрів форки, все, вот ми їх слушаємо. Голос просто слышно, ну що там 40 метрів? Два... Бросок гранати кажучи. А як взагалі ставляться до підрозділів ТРО, скажімо так, сусіди? Ну тобто навіть ми не будемо чіпати питання там, фахов... фаховості, там, бойового злагодження власних сусідів. Є підрозділ ТРО, який працює в координації з. Под разделом, ну скажем, сухопутных войск. Ну, no, uh. я не вижу особой разницы. Вы же понимаете, что сейчас у нас засуют это средство украинского общества. И не важно, кто куда попадает, в принципе. Это раньше было, ой, ТРОшники а, приехали. Ну, было такое немножко высокомерие. Это было у войсковых, которые там служили по контракту, допустим. Когда мы были еще не готовы. Сейчас это все сравнивается. Вот я в шпитале лежал, то хлопцы 79-ки, там, знаем о Ну, так і 79-та бригада. Ми знаємо, що це 79-та бригада, та, сама -й, -й, та ж сама Марінка 14.15. же, ну, это льви. Ані Греча, о, ми знаємо рей, успе... вот сделали себе имя. Нема у вас на роботу артилерії. Або навіть давайте не так. Чи, чи нормально у вас відпрацьоване взаємодія з артилерією? Не завжди. На жаль, не всегда, когда ты просишь поддержку, потому что, я же говорю, мы были прикомандированы к другой бригаде, то есть мы знаем, как работают наши минометчики, мы знаем, как работают наши птичники, и впивишники, то есть тут все четко, все четко. Вот мы рота в огневой петринке, в принципе, вот у нас пацаны, когда вот это сейчас была эта штурмовка этих посадок, у нас по 24 суток не выходили с позиций, потому что, во-первых, было некому. Фаховцы тоже выбывают, понимаете, то есть было два человека на МК-19, первые номера, один раненый в госпитале, а второму ми... а его менять не на кого. Вот он два, до смешного доходил, он говорит, все вроде бы есть. Он говорит, пацаны, передайте картошки вареные, в мундирах так хочется картошки. То есть у нас, опять же, по поводу питания, допустим, девчонки передают ланчбоксы на передок. То есть это и же не, это даже не сухпайок. То есть есть возможность, вот ланчбокс тебе передается порционка. Мяско, котлетка, рыбка, там, салатик какой-то. То есть вот это до этого у нас даже питание доходит, потому что все другие, ну, а как так? А что так можно? Можна, якщо є змога, почему чому ні? Тобто ми кормимо бойців нормально. Но тут Маріку борить, картошки хочу в мундирах і там таку-то консерву, там, или селедку передати. Ну просто вот уже ну, 2-4 суток. Власне, я хотів вам задати наступне питання саме з цього приводу. Скажіть, будь ласка, вмотивований та обстріляний, та маючи непоганий досвід підрозділ, чого йому не вистачає окрім картоплі? Ну, буває, буває, не вистачає БК определеного віду. Ну, потому что выстреляем очень много в принципе с машинами сейчас бишь меньше, меньше наладилось, потому что она ну, было такое, что все машины по выходили со строй, краток период дождей, мы поса... это посадки постоянные обстрелы, и машины выходили со строй, ну, то есть там осталось две на весь сделал два пикапа, которые могут проехать просто напросто птички Сейчас вот положили очень много птичек, у нас их практически не осталось, что большие, что малые. То есть у нас, когда работали леки, по пацанам работал танчик, 18 приходов в течение 15 минут, и он разобрал все, что нам было. В серии все. То есть полностью все, что мы тогда на сутки примерно остались без глаз вообще. Но вот птицы это то, что всегда необходимо, в принципе. Но это, к сожалению, это тоже расходный материал. Когда говорят, что у орков там, да, там у них мавики вторые, так у них их гора. Он, да, он в воздухе висит в очень короткий час но при этом тот улетел, этот прилетел. И те же самые fpv потому что ну, у нас пацаны да, fpv делают на коленях. Серьезно, их собирают, просто-напросто готовят, готовят. Вот там два человека сидят, просто собирают в -шки. То есть это тоже же время, и это ну, мастерство людей. То есть уже у них там процесс настолько все это отлажен. Вот это тоже то, что надо, потому что fpv у орков четко работают. Но у нас сбросы мы засекали, были вот по нашим позициям в течение 8 минут сбросила, отошла, ждет, мы тоже ждем и с норок не вылазим, потому что они хитрые, ты же вы, ну, должен высунуться спросить, хлопцы, там все в порядке, там все живы, а я смотрю, что она жужжит в стороне, а говорят, не-не-не, сидим, она ушла, все-все нормально, а я же говорю, от нас орки там 40 метров, то есть ты все равно вылазишь на глаза и слышишь, жужжит уже вторая, 8 минут, и они менялись, и это в течение суток, то есть 8 минут сброс, 8 минут сброс, там еще какой-то орк там сидел <coughs> с подствольной мартирой где-то там 100-150 метров, но он один и видимо в какой-то нычке, что мы его не могли выпустить просто 100-150 метров всего от нас и вот у, каждый там полчаса он с мортирки гранатку на нас пах, есть, пах, есть, ну это просто вот психологически тебя давит он не попадает, вот вперед-назад, перелет-недолет но это психологически, только ты слышишь пистон, холостой выстрел уже все, выкрытие уже ну так В 24 числа Абсолютно впевнені, абсолютно є в музеї Другої світової війни відповідні експозиції, навіть карти, де похвилинно розписані маршрути. Тобто вони були дуже впевнені, що вони сюди заїжджають, на білі прапори або на російські, я не знаю, куди вони сюди їхали. І ці всі байки про парадну форму. Але пройшло більш ніж півтора року, і вони ж чомусь навчились. І, по-перше, вони навчились використовувати ті ж самі дрони причому в при чому вони поставили їх виробництво так, на поток, скажімо так. В чому ще змінився противник? Е, вони навчилися, вони навчилися новому ще і у нас навчились. Наші, Наші методики роботи. вони дуже швидко перехватують все. Зараз вони вже зачастую повністю в пікселі. повя вот одно, од, одного из которых следующая группа, которая после меня зашла, которого за сотен, он был полностью в пикселе, он был в таланах в нашем бронежилете, в нашей каске, только вот такая узкая полоска белая на ноге и все. Научились они работы с рациями. То есть уже нету такой говорильни в эфире, как было раньше, но нам она четко помогала реально. Вот даже при штурме Старомайорского была трофейная рация, настроились на их волну, сейчас уже этого нет. Они сейчас так же коротко, как и мы говорим. То есть вот эти все, и когда там, ну, на жаль, телевидение тоже показывает, что там чмобики и все прочее, не. Там чмобиков, как говорится, тоже мы уже повыбивали, там фахивцов очень много осталось. Вот их сейчас уже много. Они уже более подготовлены, они более слаженные. Ну, то, что там у них проколы бывают, и мы этим пользуемся, естественно, это да. Ну, вот даже вот последние эти ситуации взять, мы уже штурманули посадку, а им говорили, я так понимаю, специально, ну, тоже с радиоперехватов, что типа вы идете на укрепление из пешки. И вот они 12 человек такие спокойно в развалочку идут по посадке. Добрый день, мы их и встретили. И так вот двое суток они типа заходили на усиление, а потом кричали, да мы что там 8-я рота, 60-я бригада, куда вы стреляете. Ну, то есть мы там их нормально накрошили за это время. А, кстати, загалом за весь час, э, как идут бои, я понимаю, что у вас немає, там лечебника трупов, но угу. на скидку, как то говорят, приблизно, какие втраты вы нанесли вору? Ну, я скажу так, что за пять суток, вот у нас была группа 9 человек, всего-навсего, за пять суток мы свыше 40. Это птичники наши подтвердили. Потому что, ну, Некоторых-то видим, что трупы вот они валяются, некоторых там мы выходили и забирали трофейную сброю, документы проверяли, ну то есть вот это вот все, ну, какие-то разведданные, они их брали, скажем так. А так потом уже фокус мне сказал, что говорит, Магаданчик, ну где-то порядка 40 вы там накосили. Но мы работали слаженно, и после нас, хлопцы, то что зашли, другая группа, тоже слаженно. Там на вот этих посадках сейчас где-то, ну дороты роты примерно их. Но они там пытались наглую зайти, там, допустим, на БМП, как на танках, и наши хлопцы их, в принципе, с РПГшками, э, встречали, ну, встречались с РПГ. Потом минометы подключились, ну и уже пошел, пошел сам за место такой конкретный. А який бій вам запам'ятався наибольше на сегодня? Ну, вот на сегодня, вот этот, когда контузию я отримал, это, в принципе, у нас тогда за, там, наверное, за минуты, там, 5-3, у нас 6-300, 1-200 ну, пацаны пятеро легких, в принципе, пират Васька тяжелый, но ну, средней тяжести, точнее, и мы потеряли, ну, сами представьте, там было нас 15-16 человек, осталось 9 всего-навсего. И вот это было очень тяжело, и мы тогда оборону в девятером держали еще двое суток. И втрымали. Да, да. И вот втрымали без потерь. То есть я выбил всю группу. Все живы, здоровы, слава богу. Ну, легкие ранения, контузии, это не считается. Потому что там мы эти контузии наловили, меня когда вывезли уже, то доктор говорит, давайте ушко посмотрю. Говорит, да у меня все нормально. Ну, давай, говорит, посмотрю. И там зовет девочку, говорит, вот классическая акуба -бара травма, Потому что там, оказывается, барабанная перенка лопнула, просто я там даже и, <laughs> и не почувствовал. Да, ну, просто была онемевшая часть левой, ну, как бы все нормально. И ну, страшно было, реально страшно, потому что они массово на нас перли. Просто вот, ну, доходило до того, что мы не успевали перезаряжаться уже. Просто один, ну, я кидал рожок назад, допустим, но при этом мы... Была трофейная сброя, то есть у тех, кто, которых мы уже завалили, мы у них забрали ПКЧ и РПК, и нам было чем. То есть у нас уже было 4 пулемета, это все-таки масса, и это можно работать. То есть со всех секторов мы уже перекрылись пулеметом, плюс у нас РПГшки. Но с РПГ ты там не бахнешь, но с семерки и одноразовый, потому что там струпаки кругом, деревья. То есть особо нет, а контактный бой, вот он. Ну, он. была одна страшная ситуация для меня, была страшная, то, что когда уже я увидел в развилке на своем секторе, когда орк выбегает и замахивается гранатой, то есть это уже дистанция была порядка 15 метров. Думаю, если сейчас граната, то все. Ну, успели, мы его сняли, он там я сам себя, в принципе, и подорвал той Ну, вот так вот. И в плен они не хотели сдаваться. Да, я а им чему? кричал, не знаю, я им кричал, говорю, там, вернетесь домой живыми, уже вплоть до того, что, блин, на кредиты за вас заплатим. Чуваки, давайте, вставайте. Но там же очень много, вот, знаете же, этих приколов. Да, у меня есть документы, допустим, кредитные договора, по-моему, там, 4 или 5, ну, мертвого 200-го орка, 4 или 5 единых договоров. То есть, понятно, мотивация, что чувак пошел в Украину воевать, чтобы подать кредиты просто-напросто. Ну, вот я их на это и бил, скажем так. Но они там не захотели, то побежали, но не добежали. Як ви бачите перспективи вашого підрозділу? Ну я думаю, що зараз, у нас зараз нас вивели на відновлення. Буде якийсь то певний час, опять же, на відновлення як психологічного, так і составу. Тому що, опять же, брак кадрів не вистачає. Нужно опять людей обучати, тому що вибивають трьохсоти. в госпитале на длительном лекарняном, и нас, ну, вот у нас рота в петринки. Ты же не поставишь любого человека за МК-19, работали это за тот же самый ГС. Ему нужно научиться это делать. Так же самое вы же знаете, у нас вот РСЗО, да, вот эти на базе пикапов. Ты же не поставишь в просто делать. Для этого мозги нужно, для этого нужна подготовка. А, к сожалению, я же говорю, что хлопцы выбывают. И нас сейчас нам надо вот, ну, певный час обучить новый личный состав, плюс, ну, большие боевые потери. Опять нужно боевое излагоджение, опять нужно полигон, опять нужно группы двойки-тройки, работа. Вот это вот все. Дальше будем так же само воевать. И, может быть, даже и будем лучше воевать. А, до речи, в пополнении, в навчании и так далее, какую участь берет украинская добровольчая армия? Я же сказал, у нас есть навчальные центры. То есть это скоординировано с бригадой? И плюс еще, опять же, вот сейчас у нас мы программу запустили, мы находим возможность пацанов оздоровить. Опять же, через штаб УДА. Есть пансионат, куда мы хлопцев отправляем на лекарняную ветпустку такую десятидневную, психологическую именно, в принципе, потому что ну, там хребтына и суставы, что у нас у всех, понятно, кому за 40 уже, это ну, проблематично, это естественно, в принципе. Вот, и, вот, там грязевые ванны, йодовые ванны, электрофорез, то есть вот поправляют здоровье, и пацаны, вот у нас первая партия приехала, они так, такие довольны. Это опять же через удар. Окей, и останнє, напевно, на сьогодні питання. Скажіть, будь ласка, як ви перспективы перспективи розвитку в целом? Ну, хотя бы на напрямку, на якому, на який вас повернуть? Тяжело сейчас что-то сказать, это очень... Мы как раз сейчас этот вопрос всегда, ну, каждый день практически обсуждаем. Но мы же понимаем, что контрнаступа у нас не, произошло, на жаль. Он не произошел за лето. Сейчас зимняя кампания впереди. То есть мы опять засядем в окопы, и если не будет, самая большая проблема всего ЗСУ. И все это сейчас говорят, тоже обсуждают брак личного состава. У нас людей не хватает. Вот в чем проблема. Если у нас будет, ну, так и будет, не будет хватать ну, людей в мотивованных, не тех, что мы просто, ну, как говорится, за шкирку с военкомата. Потому что это зачастую это ССЧшники, или зачастую это больные, которые начинают просто косить и говорить, что у меня там то болит, у меня то болит. Мы, к сожалению, это с этим сталкиваемся. У нашего противника о, о, людской ресурс очень большой. У нас уже людей не хватает. И вот надо думать, как... Я не знаю, какая мотивация должна быть, в принципе. А с вашей точки, с точки зрения, какая моя будет мотивация? Mm, ну, мне непонятно сейчас шаги нашего правительства, допустим, по поводу снятия заработной платы, по поводу вывода по штат. Ну вот, человек отримал э, поранение, лег в госпиталь и за месяц получил 660 гривен. Как? Ну, наскільки я пам'ятаю, цю ситуацію намагалися виправити ще влітку і прийняли відповідні закони, і навіть є сайт, на якому конкретно роз'яснення, що робити в цій ситуації, і мали підняти, ну там вже на 600 гривень, але там ну, трьохзначна сума вже. Тобто, в вашій конкретній ситуації цього не відбувається? Ну, поки що ні. у нас, от, я Зараз говорю, зараз у нас столкнулися з цим хлопці. і от, ну, просто дзвонять, жалуються, говорять, ну, я ж 160 вивчив, все. більше виплат немає. Ну, Яка мотивація буде у бойця? При этом, вы же понимаете, да, то есть я, извините, там, селезенку мне вырезали, грубо говоря, там, или сделали какую-то операцию, вырезали осколок, я не процессдатный в, в певный час, и вы мне платите вот это, ну, хорошо, у кого есть там какие-то запасы, да, под денежных средств, но ну, мы своих поддерживаем, у нас это, это принято, это, скажем так, так и есть, то есть хлопцы, кто попал в госпиталь, ребята скидываются деньгами, помогают. просто. Еще мотивация, опять же, ну, для меня... Очень важно ну, понятие батьковщины То есть это э, страна, э, не государство, а именно страна Украина, в которой я живу, в которой растут мой реб... растет мой ребенок. И я думаю, что для каждого украинского мужчины, в принципе, это тоже должна быть мотивация. А не то, как ты сейчас слышишь, да, я уеду там на Запад, или уеду за границу, или еще что-нибудь. Но опять же, вот сейчас законопроект Верховную Раду принят, подан точнее, что за какие-то кошты, Висково обязанный, может выехать за границу. А как мне бойцам объяснить? Нашему, вот, которые сейчас на передки он говорит, так а что я тут делаю тогда? Я что же могу выехать за границу? Вот, понимаете, вот это вот это сейчас, сейчас, все под знаком пытания. Мы же знаем, кто там АТО прошел, да, многие хлопцы, когда пов возвращались, повернулись до дома, потом через певный час опять шли в АТО. Почему? Потому что есть братерство, опять же. Если у тебя здоровый, нормальный коллектив, вот у нас РВП, мы называем рота веселых пациков. Ну, рота Вагнева Петренко, рота веселых пациков. Потому что у нас вот семья такая, большая, там, сточеловечная семья. Вот. И ты возвращаешься постоянно туда. И если есть какие-то негаразды, мы пытаемся это все, ну, решить вот в этой семье просто-напросто. А то, что раздражает, это, ну, больше раздражает то, что происходит. Ну, сейчас у меня такое почутя, что две Украины. Одна в тылу, которая устала от войны, и вторая, которая не устала от войны, но она на передке. Вот это вот раздражает, раскол вот этот вот в обществе. Мы же понимаем, что западные партнеры на это тоже смотрят. И они же мониторят постоянно ситуацию. И как только мы дойдем до критической точки, именно в тыловая Украина скажет все, ну и помощь нам тоже прекратится или будет урезана до минимума. А потом тогда закономерный вопрос, о чем мы там делали. То есть мы там не устаем. Там нормально все. Ну, дякую вам на цій не дуже оптимістичній ноті. У нас в гостях був позивний Магадан, головний сержант роти 7-го батальйону УДА під назвою Арей 129-ї окремої бригади сил територіальної оборони Збройних Сил України. Дивіться канал Терео Медіа, ставте лайки, не забувайте коментувати і слава Україні!